Доброго дня, я вітаю всіх глядачів нашого телевізійного каналу. Програма Це вас хвилює» Запрошую вас до наступного діалогу. Як це буває традиційно по понеділках в нашій студії медичний працівник. Сьогодні у нас в гостях лікар-терапевт, заступник головного лікаря Миколаївської центральної районної лікарні Марина Миколаївна Артьомова. Доброго дня. Ми сьогодні будемо говорити про те, як впливає погода на стан людини, про те, як оберегтися. Тим, у кого хворе серце, тих, хто потерпає від гіпертонії, як берегтися від примхів, від капризів погоди. Отже, приєднуйтесь, як у вас буде таке бажання, зможете телефонувати. Номер телефону нашого ефіру 769242. Будете бачити його час від часу на екрані, як зараз, 769242. Телефонуйте. Поки що я ставлю свої перші запитання. Марина Миколаївна. Насправді, ось ця зима, вона якась така, ну ну просто особлива. В, саме в тому сенсі, про який я говорю, тому що ну, і раніше бували холодні зими, більш холодні, менш холодні, то е, проблеми були. Але ця просто надзвичайна, з точки зору перепадів температур і проблем, які внаслідок цього виникають у людей хворих на ті хвороби, що я назвала. І знаєте, до нас вже приєднався глядач, ми можемо вже зараз почути запитання. Алло, доброго дня, слухаємо вас. Ну, щось прямий зв'язок, пропускаю, щось могло таке бути. Повернуся до свого запитання. Люди потрапляють від цього надзвичайно. Випробування неймовірні протягом ну, останніх місяць, десь півтори. Є можливість уберегтися від цього? Я розумію, що майже риторичне запитання, тим не менш. Есть такая возможность, как обеспеченность? Да, конечно, тема действительно очень актуальна. И учитывая, что мы являемся частью нашей природы, еще Гиппократ писал о том, что Многие заболевания связаны с состоянием окружающей среды. И наш организм реагирует как на перепады температуры, перепады атмосферного давления, влажность воздуха, скорость ветра и так далее. Те же магнитные бури. И действительно существует довольно-таки большое количество профилактических и лечебных средств, которые, в общем-то, большинство людей даже знают. Когда мы говорим вообще о комфортных условиях, то это температура воздуха 16-18 градусов, атмосферное давление 750 миллиметров ртутного столба, это небольшой ветер и влажность где-то 40-60%. Естественно, что когда начинается резкий перепад, допустим, тех же температур, резкий перепад – это когда в течение суток температура меняется больше, чем на 10 градусов, то здесь уже, естественно, наш организм на это все реагирует. Для того, чтобы было понятно, в нашем организме есть барорецепторы. Это такие чувствительные нервные окончания, которые находятся на кровеносных сосудах. И их задача заключается в том, чтобы стабилизировать давление внутри нашего организма к давлению, которое находится в окружающей среде. Затем эти барорецепторы передают сигнал про долговатый мозг. Это структура, в которой находятся центры, регулирующие частоту дыхания, сердцебиение, артериальное давление, кровообращение. И затем уже организм принимает меры, что нужно сделать для того, чтобы человек себя более или менее комфортно чувствовал. Но это на самом деле не такой простой процесс, как я говорю, потому что здесь еще имеет большое значение то, что на генетическом уровне у нас организм, каждый орган имеет свой биологический ритм. И когда идут перепады в атмосфере... То нарушается биологический ритм ну вот например да мы знаем что частота сердечных сокращений когда мы спим она замедляется когда мы нервничаем увеличивается когда повышается артериальное давление тоже может увеличиваться частота сердечных сокращений когда происходит изменение в окружающей среде то есть вот этот баланс нарушается и поэтому у людей появляется вот такое вот самочувствие да вот там или головная боль головокружение боли в сердце могут быть в конце концов плохое настроение депрессия, раздражительность, то есть очень много всяких симптомов. И когда мы говорим, в общем-то, вот эти все изменения, они называются метеочувствительностью. И считается, угу. что где-то одна третья часть человечества очень метеочувствительна, да? то есть это довольно-таки много людей. И в эту категорию попадают в первую очередь дети, у которых еще не совсем сформирована иммунная система, люди пожилого возраста, у которых уже страдает иммунная система в связи с возрастными... А тут изменениями. еще? Там уже. Да, там уже. И пациенты, у которых есть хронические заболевания, в том числе и гипертоническая болезнь, шимическая болезнь сердца, патология органов дыхания, это бронхиальная астма, хронический обструктивный бронхит. Это люди, у которых аллергические реакции, это люди, у которых патология суставов, опорно двигательного аппарата. То есть получается, что страдает большое количество людей, когда вот такие вот изменения происходят в природе. И по большому счету, когда мы говорим о том, что делать, да, вот, ну первая очередь, когда мы говорим о людях с хронической патологией, то есть нужно идти к врачу, который подберет лечение для того, чтобы стабилизировать, например, тоже артериальное давление. Ну на самом деле это семейный врач должен да. быть уже вот из тех условий, в которых мы сегодня существуем, и медицинская реформа, которую некоторые называют завершенной уже, то мы говорим, что семейный доктор, он должен знать и понимать, что если вы гипертоник, то вы уже как бы предрасположены, вы метеочувствительный по определению или если у вас в семье есть гипертоники, вы можете быть метеочувствительны чувствительны по определению. То есть в данном случае роль очень важна семейного, не просто доктора, а семейного да, доктора. Да, правильно, потому что при всем при том, что мы вроде бы одинаковые, да, но на самом деле каждый человек это очень уникальная система и очень сложная система с большим mm -hmm. количеством биохимических реакций, выработкой гормонов и всего остального. И поэтому важно, когда доктор наблюдает человека в течение какого-то периода времени, то есть он видит как он реагирует да вот например если мы возьмем предположим идет снижение атмосферного давления оно как правило сопровождается повышением температуры и потеплением увеличивается влажность то есть вот то что мы имеем сейчас и снижением концентрации кислорода в воздухе в первую очередь страдают люди у которых низкое давление и получается что гипертоники они как бы да, тоже есть люди, которые на это реагируют, но меньше. Но когда повышенное давление, это люди больше реагируют, когда идет повышение атмосферного давления, когда ясная погода, более холодный воздух, и если есть время какое-то вот, допустим, сотки да, вот, когда постепенно меняется, тогда организм успевает приспособиться. А mm -hmm. когда это идет в течение дня или в течение нескольких часов, то естественно, что в такой ситуации резкий спазм сосудов, и он да гипертонический криз или приступ стенокардии, предположим, угу. то же самое приступ бронхиальной астмы в такой ситуации может быть. И, конечно, здесь очень важно, чтобы люди, которые болеют хронической патологией, они уже приспосабливались к этим условиям, потому что, ну, многие уже говорят, да, вот мы знаем, наши бабушки говорят, вот у меня крутят колени, значит, будет скоро там перемена да. погоды. Это это самый лучший не знаю, барометры. Барометр, да. Да. Это барометры просто, если не сегодня, то завтра абсолютно точно. Дождь. Но поэтому слушать себя нужно обязательно. И одни и те же лекарственные препараты, даже, допустим, те же гипотензивные, они на каждого человека по-разному действуют. Поэтому в первую очередь у людей с хронической патологией им нужно подбирать такую дозу лекарственных препаратов, которая будет держать давление в разумных пределах. Это первое. Второе, на что нужно обратить внимание, это режим дня. Это важно для любых категорий пациентов и даже для здоровых людей, которые реагируют на смену погодных условий. То есть мы говорим о чем? Своевременно ложиться спать. Любой организм должен высыпаться. Тут есть еще такой момент, что когда я говорила о том, что всем руководит продолговатый мозг, да, на самом деле большое количество гормонов вырабатывается вот в таких вот условиях. Резкая перемена погоды – это стресс для организма. И здесь большое значение имеет такой гормон мелатонин. Вот он отвечает за ритм и цикл всех процессов, которые происходят в нашем организме. Ну, например, день-ночь. То есть ночью мы должны спать в нем мы должны бодрствовать mm -hmm. и в таких условиях, когда меняются погодные условия, выработка мелатонина снижается, но повышается выработка гормона надпочечников кортизола, это гормон стресса. Вот чем объясняется mm -hmm. и скачки давления, и болевые ощущения, и сердцебиение, и другая симптоматика, уже о которой я говорила. Поэтому, если организм устал, допустим, человек не высыпается, да, мы можем заметить это даже по себе, мы раздражительны, как бы мы не можем можем держать себя в руках, не можем сконцентрироваться. То есть, если человек работает с документами какими-то, то есть он будет тоже переживать и нервничать, что он может сделать какую-то ошибку. Это еще как бы замкнутый круг получается. Да, Поэтому... ну, мне еще кажется, что знаете, извините, что я перебила, угу. что мы не всегда серьезно относимся к таким формулировкам. Вот есть там болезнь, допустим, угу. синдром хронической усталости. А ну, как-то нам кажется, что в субботу можно взять и отоспаться и прийти, привести себя угу. в порядок. Но на самом деле субботним днем, субботним отсыпанием не компенсировать ту усталость, которая собирается все это время. Это ведь тоже такое из таких заблуждений очень серьезных, когда да, кажется, это что можно заблуждение. таким образом себя привести в норму. Но это все равно что сказать, вот я в понедельник напьюсь воды, чтобы целую неделю да, вообще не, не пить. Не пить, да, но такого да. не может быть. Вот почему я говорю, что важно каждый день как бы должен быть определенный режим. И сон здесь тоже имеет очень большое значение. Следующий момент, на котором я хотела бы остановиться, это питание. Это очень важно. Если мы берем сейчас, то как раз вот такой период, когда огромный стресс для организма был, это все новогодние праздники. То есть это вот подготовка, а. это застолье, это алкоголь, это кофе, когда хочется побольше пообщаться, чтобы не уснуть. То есть вот потом Рождество, в общем, как-то вот эта большая нагрузка пошла на а. людей. И а сейчас уже заканчивается зима, и гиповитаминоз, который у нас есть, он усугубляется, потому что у нас нет свежих фруктов и овощей, которые можно собрать с собственной грядки, и организм страдает еще и по этому поводу. Кроме того, на генетическом уровне у каждого человека заложено количество солнечной энергии, солнца, света и тепла, которое мы должны получать. Если человек этого не получает, то это называется гипосолярный синдром, кроме синдрома хронической усталости, Ой, то, да. то есть это сонливость, еще такие. и вот это, да, хочется спать, на работу идти не хочется, вот опять-таки какое-то не такое настроение, то есть как бы все накладывается одно на одно. И в, такой, в таких условиях, учитывая, допустим, да, вот сколько дней у нас нет солнца, то есть, да, естественно, что это отсутствует, да. Очень влияет на человека. Поэтому э, имеет большое значение, э, что мы едим. То есть нам нужно в этот момент пополнять запасы витаминов, микроэлементов каждый день. Вот тут будут актуальны сухофрукты, э, актуальны будут орехи, актуальны будут каши. А хочется ж другого <свят> в, <свят> такую, <свят> в такую погоду, <свят> в такое состояние. Хочется поднять когда настроение. Хочется, хочется поднять настроение там шоколадкой. Ну я не знаю, я сама лично не привержена шоколада, но я просто знаю, что вот коллеги мои, особенно женского пола, то шоколадка или чай с, с какими-нибудь такими вкусностями. Но назвать их полезными никак нельзя. Но дело в том, что то, что касается шоколада, я хочу успокоить вас и ваших коллег, что качественный черный шоколад он содержит, он влияет на выработку серотонина это полез выработки эндорфинов э, гормонов хорошего настроения ключевое слово было «качественный». качественный да качественный. И, да и большое значение имеет количество опять таки ну да не целую да. шоколадку конечно съесть естественно врачи да. древности говорили что полезное от вредного отличает только количество только количество и да. все но если допустим вот представьте себе утро плохое настроение вот такой дождь идет вы приходите на работу человека например низкое давление, да, вот как бы гипотоники тоже очень страдают от всего uh -huh. этого, не, не так даже можно сказать больные с гипертонией, они могут выпить таблетку, а людям с низким давлением вот у них нету такой таблетки, и вот приходит человек на работу, берет заваривает ароматный кофе берет кусочек шоколадки и у него уже будет настроение гораздо лучше, да, давление неизвестно настроение точно лучше но здесь тоже имеет значение, вот мы плавно переходим от питания, да, мы переходим к тому, что вот такие при таких перепадах нужно контролировать и снижать физические и психоэмоциональные нагрузки, ну что я уже объяснила, да, вот стресс это выработка кортизола, то есть если человек будет взвенченный какими-то проблемами, то есть это будет еще усугублять его состояние. И следующий момент, опять-таки, это очень простые истины, мы должны тренировать свои сосуды. Это контрастный душ. Он подходит людям в принципе с любой патологией, кроме выраженной сердечно-сосудистой патологии, например, вот больные там после инфаркта, с тяжелой стенокардией. Остальная вся группа может использовать эти контрастные души. Они очень хорошо тонизируют сосуды и тоже вот влияют на влияют на самочувствие. Да, вы знаете, вы сейчас разрушаете какой-то один из тех мифов, который, допустим, для меня вот до этой секунды. Он был живой, миф был реальностью, но, ну, в частности, про контрастный душ. Мне почему-то казалось, что если у человека высокое давление, то эта процедура не для него. Но мы не берем человека в состоянии гипертонического криза, ну, чтобы Понятно, но был... ну, тем не менее, вот в принципе человек гипертоник, мне казалось, что эта процедура не для него, но в частности приходилось сталкиваться с таким, что душ вот такой провоцирует головную боль, угу. которая потом может долго держаться. Это может быть такое. Но опять-таки мы все говорим о компенсированном. То есть человек, у которого подобрано лечение, у которого довольно-таки стабильные цифры давления. Это одно дело. И другое дело, когда человек таблетки пьет от случая к случаю. То есть вот ему стало плохо, и он пошел под контрастный душ. Но мы говорим еще о том, что для того, чтобы добиться каких-то успехов, нужно начинать с малого. Uh -huh. То есть мы потихоньку регулируем эту температуру. Очень много методики есть, как человек должен принимать контрастные души. Важно подобрать свою да, индивидуальную, да, в которой да, будет комфортно да, человеку да. и организму. Также мы говорим о физических нагрузках. Вот очень часто звучит сейчас везде такая информация, что у нас гиподинамия. Вот что такое гиподинамия? Пациенты, которые приходят ко мне на прием, они говорят, вот я там посуду мою, стираю, убираю, вот какая у меня гиподинамия. Но на самом деле здесь тоже есть интересные такие моменты, что когда мы занимаемся просто домашней работой, не происходит полного сокращения и расслабления мышц. Мы устаем, даже хотя бы, казалось бы, делаем прием для нас вещи. Когда mm -hmm. человек занимается, допустим, фитнес-клубе или сам с целью именно улучшения физической подготовки, вот там немножко по-другому все действует. Потому что мышцы полностью расслабляются и полностью отдыхают. Uh -huh. И если мы постепенно увеличиваем нагрузки, то вот таким образом происходит тренировочный эффект. Вот многие говорят, вот я поднимаюсь по лестнице, даже молодые люди говорят, у меня вот на втором этаже уже появляется одышка. При всем при том, что человек здоров. Это значит, что у него детренировано сердце. Вот он не адаптирован даже к таким элементарным нагрузкам. А когда мы повышаем свою выносливость то это будет выносливость и к переменам, которые происходят в окружающей среде. Но для того, чтобы выйти на какой-то определенный уровень, каждый подбирает себе то, что ему нравится. Потому что, когда мы занимаемся любимым делом, у нас опять-таки вырабатываются эндорфины. И это должно доставлять удовольствие. Это раз. А во-вторых, мы подбираем постепенность, саму схему увеличения нагрузок очень индивидуально учитывая mm -hmm. даже вот те заболевания, которые у людей есть. Да, вот вы говорите, схему постепенно действительно втягиваться в это нужно тоже очень осторожно, потому что у нас обычно, как происходит, все с понедельника начинаем новую жизнь. В понедельник надеваем спортивный костюм, побежали. Побежали сразу нереальное количество там, метров или километров, на следующий день встать не можем, мышцы растянуты, все болит. Ну, тоже не совсем правильно, потому что как бы вот эти, конечно, не прав... конечно Такое неправильно, конечно доведение себя вот до такого состояния, когда растянул мышцы, пресс болит, еще что-то это... Это тоже ну, очень она, неразумный подход к себе. Такую, конечно, в такую плохую погоду еще и будет ухудшаться самочувствие тем, что будет помимо головы болеть и все остальное. Вот. Но да, вот во всем нужна определенная мера. И, кстати, хочу сказать зрителям еще, что вот когда вот такие перепады, особенно вот этот период, диеты не рекомендуются никакие. Хотя вот вроде бы как бы прошли праздники, нужно сесть на какую-то диету, особенно женщины, вот, почистить организм, как у нас вот есть такая вот фраза. Mm -hmm. На самом деле это неправильно. Вот я вот говорю: что наоборот, нужно организм насыщать, но стараться насыщать полезными продуктами. И сейчас очень актуальна так называемая здоровая тарелка. Это когда на каждый прием пищи человек должен кушать продукты. Вот если мы возьмем тарелку, разделим на четыре части, в одной части будут фрукты, в другой овощи, в третьей цельнозерновые, а в четвертой белок, Ага. Вот на каждый прием пищи вот так должен питаться человек. И, в общем-то, тогда многих проблем нам удастся избежать. Опять-таки, люди, у которых есть избыточная масса тела, они тоже себя плохо чувствуют в таких погодных условиях. Потому а, что... Люди с избыточной массой тела — это те же потенциальные гипертоники, да, да. те же потенциальные сердечники. Потому что не... вот я недавно прочитала, что здоровой полноты на самом деле не бывает. Есть приверженцы такой теории про здоровую полноту, что вот организм находит себе комфортное, опять же, Такую форму существования и живет. Здоровой полноты не бывает. Это всегда риск повышенных каких-то заболеваний. Ну, тут можно немножко поспорить. Дело в том, что я недавно прочитала такую информацию, что проводились исследования очень длительные за рубежом. Люди, у которых вот этот нормальный индекс массы тела это 20 до 25, а люди, у которых индекс массы тела чуть больше, где-то 26-28, то есть немножко есть подкожно-жировой клетчатки больше, mm -hmm. чем у, как бы считается нормой, то они живут как раз вот дольше, чем люди с маленькой массой тела. И мерзнут, кстати, да. меньше. Вот, да, это точно. Но то, что касается вот мерзлоты, да, то здесь тоже можно все это объяснить. Почему? Потому что людям не хватает йода, это раз. То есть как бы зимой щитовидная железа она немножко тормозит выработку гормонов, потому что главная задача согреть организм, да. Естественно, раз человек имеет mm -hmm. подкожные клетчатки меньше, то усилий надо потратить больше. Это раз. А во вторых, то что касается людей, у которых есть немножко подкожно-жировая клетчатка, здесь еще важно, что, что жир как, сам по себе это еще очень важная ткань организма. Потому что есть даже критическая масса, ниже которой не должно быть у человека. Он не сможет иметь потомство. Вот если мы возьмем даже наших манекенов. Да, вот, то, как бы, вот, то есть жировая ткань, она тоже выполняет очень большие функции. И лишиться ее полностью тоже ни в коем случае нельзя. Поэтому все, опять-таки, должно быть в меру, когда мы говорим и о питании, и о физических нагрузках. То есть не ставить перед собой задачу вот просто накачать одни мышцы и все. И еще один как бы, важный момент, на который я хочу сказать, что когда происходит изменение погодных условий, то, что вот человек думает, ну вот как вы говорите, с понедельника, вот сейчас я вот буду вот заниматься, сейчас эффекта не будет. То есть для того, чтобы добиться эффекта, это длительное время. То есть нужно это начинать, ну, как будто начинается теплое время года, когда у нас поступление витаминов больше, больше солнечный день, и тогда вот начинать вот эти все закаливания и... Пробежки возможно, кому-то достаточно, может быть, будет даже и прогулок. Просто начинать mm -hmm. с того, чтобы просто гулять. И вот каждый день нужно не менее 30-40 минут просто идти пешком. И вот я встретила такую информацию, что гиподинамия считается, если человек проходит в течение дня меньше 4 тысяч шагов. То есть нужно вот, а хорошей двигательной активностью считается, так это когда больше 12 тысяч. Так что я обращаюсь к зрителям, можно начать считать свои шаги и бороться с гиподинамией, таким образом улучшая свое самочувствие. Потому что при физической нагрузке улучшается кровообращение каждой клеточки нашего организма. За счет этого, естественно, что будет улучшаться самочувствие. Но мы говорим, опять-таки, я подчеркиваю, о разумных физических нагрузках. Ну, я сейчас просто вспомнила, мне приходилось читать, что монахи на Востоке считают, что даже после одного съеденного фрукта нужно сделать минимум минимум 100 шагов для того, чтобы организм себя нормально чувствовал, чтобы можно было спокойно, в нормальном состоянии духа, здоровья встречать завтрашний день. Да, это правда. Это действительно так, что э, яблоко это углеводы, э, из которых э, углеводы это основной источник энергии. Поэтому, естественно, что раз мы э, топливо получили, значит, надо его израсходовать, каким-то превратилось подкожно-жировую клетчатку. Это действительно правда. И вот еще я хотела бы обратить внимание, что при вот таких погодных условиях ухудшается самочувствие и людей, у которых вот есть мигрени. Да, вот так, как правило, mm -hmm. люди, у которых повышается внутричерепное давление. Но здесь тоже, естественно, что на первом месте становится это медикаментозное лечение, которое подбирает врач. И обратить внимание на потребление соли. В этой категории пациентам mm -hmm. и на потребление соли а, у людей а, с гипертонической болезнью. Нужно ограничить, потому что в таких вот условиях будут отеки, увеличится нагрузка на кровообращение на и сердце, да, и будет опять-таки повышаться давление. Маринка, а вот что касается соли, мне тоже приходилось встречать такие рекомендации: что можно обычную соль заменить морской, угу. якобы от нее меньше, да. И отечность тоже может быть меньше, если пользоваться морской. Ну, это правда, правда или не это правда. В общем... соль это натрий хлор. Нет, неважно, где ее добыли, в каком водоеме или где-то случае будет задерживать жидкость Она любом, Да, просто такой механизм, что натрий, то есть как бы задерживает соль, а mm -hmm. калий, он является как бы антагонистом натрия. Вот почему опять-таки подчеркиваю, калий содержит большинство сухофруктов. То есть людям это очень хорошо, они будут опять-таки регулировать вот этот водный баланс, который у нас в организме. Потому что когда мы говорим о воде, то да, наши люди, украинцы, они много, мало пьют жидкости если взять пересчете на воду, просто воды, это один аспект, а второе качество воды, это тоже имеет большое значение, и в-третьих питьевой режим он должен существовать, но опять-таки не должно быть так, что вот я целый день ничего не пью, потом пришел, выпил стакан воды, стакан чая, стакан борща съел, лег спать, естественно это все отразит на ну, состоянии здоровья да. Да. Вот. поэтому как бы очень важно тоже на это обращать внимание, как я говорю своим пациентам для того, чтобы средняя норма это 3-5 грамм соли, то есть нужно взять чайную ложечку, насыпать в тарелку на кухне и вот присаливать блюдо, которое человек ест в течение дня у себя в тарелке, посмотреть, укладывается он в эту норму или не укладывается. И таким образом можно отрегулировать потребление соли и уменьшить ее потому что мы не учитываем то что вот, допустим хлеб это очень соленый продукт оказывается что у нас mm -hmm. много соли в те же консервации сейчас да вот мы едим квашеную капусту консервированные огурцы помидоры ну, Это традиционно наши блюда мы готовимся к зиме основательно всегда mm -hmm. вот, и, то есть вот это тоже очень актуально сейчас Я дякую вам за нашу сегодняшнюю зустричь. На жаль, вичерпаний є час, але для мене були відкриття протягом цієї програми. і Це важливо. І сподіваюся, що для наших глядачів вона також стане у нагоді. Поради просто, ну, просто дуже добрі, дуже важливі і надзвичайно доречні цю пору року. Дякую вам. Спасибо. У нас сьогодні в гостях була заступник головного лікаря Миколаївської центральної районної лікарні, лікар-терапевт Марина Артьомова. З вами була я, Інга Хоржевська. Хай щастить. В ефірі побачимось.